Обращение в суд. Уважаемые члены регионального совета, уважаемые руководители инициативной группы, я предлагаю региональному совету рассмотреть мое предложение. Оно заключается в следующем. Мы, по нашему мнению, партия, как совокупность активных граждан, должна подать заявление о неконституционности положений жилищного кодекса, который касается капитального ремонта, то есть раздела 9, в Верховный суд Российской Федерации. Дело в том, что вот эти изменения в жилищный кодекс — это федеральный закон, и он оспаривается в первой инстанции в Верховном суде Российской Федерации. Как вы знаете, граждане не могут давно уже обращаться в Конституционный суд напрямую по вопросам конституционности того или иного законодательного положения. Поэтому законодатель предлагает нам подать сначала в суд первой инстанции, вторая у нас президиум Верховного суда, после чего решение вступает в силу, и это дает нам возможность оспаривать конституционность непосредственно в Конституционном суде Российской Федерации. Что это нам даст? Вот у меня статистические данные. С 2009 года по 1 января 2013 года потребность в капитальном ремонте в стране составила 285 миллионов квадратных метров. После 2012 года, когда были приняты вот эти поправки, учет нуждающихся в капитальном ремонте, а также требующих выселения аварийных и ветхих домов прекращен согласно закону о кадастровом учете Российской Федерации. Органы ГБТИ прекратили такой учет там с оформленным местным самоуправлением. За этот период, на 1 января 2012 года, было потрачено 197 миллиардов рублей, и удалось из 285 миллиардов сделать капитальный ремонт аж 45 миллионов квадратных метров. Поделите на 54, это средняя величина квартиры в России, получится, если это количество квартир. И выселено только 60 тысяч семей из аварийного жилья. В Москве эта цифра достигла грандиозного размера в 10 семей. Это официальная статистика. Поэтому я полагаю, что раз это не работает, именно поэтому все эти данные имелись при обсуждении изменения жилищного кодекса в Государственной Думе. Именно поэтому государство решило сбросить с себя вот эту самую ношу и переложить на наши плечи. Эффективность вам понятна. В целом эти 20 с лишним статей нарушают мыслимые и немыслимые нормы законодательства. Поэтому, как сказать, что-то там отменять в частности или отменять на уровне регионального закона бессмысленно. Граждане региональном Белгородской области пытались это сделать, и Верховный суд России справедливо им указал, что в их белгородском законе ничего не сказано об их обязанности платить за капитальный ремонт. Наши идеологические противники, господа коммунисты, стали утверждать, что вот видите, граждане, вам это сказал Верховный суд. Верховный суд поступил традиционно лукаво. Он забыл написать в решении, что федеральный закон обязывает вас платить, а белгородский нет, потому что он не имеет меньшую юридическую силу, но считает это по основной юридической силе. Так что право это за нами, обязанность это за нами сохранилась. Вторая часть. Вы знаете, что большинство людей волнует вот то, что единый платежный документ будет там с 1 июля, внесена запись капитальный ремонт. Кстати, неплохо бы разъяснять людям, что с 1 июля они еще получат повышение жилищно-коммунальных услуг. Я всех форум поздравляю. Итак, что касается закона, то в жилищном кодексе сказано, что фонд региональный обязан рассылать квитанции отдельно. Никаких включений в единые платежные документы не предусмотрены, даже в том случае, если вы будете делать спецсчет
одного дома и пойдете в управляющую организацию. Это вопрос договора. Всех, кто задает вопросы, что делать, я рекомендую посмотреть у нас. Я посвятила этому несколько лекций. Там есть рекомендации в школе активного горожанина. Это вывешено все в YouTube. Далее. Я предлагаю подать заявление в Московского о признании незаконной вот этого самого распоряжения правительства Москвы о том, что можно вносить в единый платежный документ. В какой форме? Партия не имеет права судиться. Это для тех, кто, кроме вопросов, касающихся выборного избирательного законодательства. Все мы граждане. У меня предложение к Региональному совету по поводу Конституционного суда. Я предлагаю подать заявление в Верховный суд Российской Федерации от лица гражданина Петрохина, граждан, членов Регионального, Московского совета, всех председателей региональных советов партии, потому что этот вопрос касается всей страны, и желающих граждан, которые захотят присоединиться как заявители к этому заявлению. Что это нам даст? Ну, впереди выборы, господа. И мы должны организовать массированную атаку членов партии и тех, кто разделяет наши взгляды на этот одиозный закон. Что это нам даст в первую очередь? Все судебные разбирательства имеют временную протяженность. До выборов более года. Это очень удобно для нас, потому что если мы начнем судиться, мы будем освещать это максимально в печати, и это привлечет всеобщий интерес СМИ, как бы они ни пытались это зажать. Тем более, что москвичи придут, когда в сентябре увидят свои платежки, часть из них, очевидно, впервые узнает, что 15 метров, 15 рублей не в год, как абсолютное большинство считает, а в месяц. Итак, партия сможет продемонстрировать на этих двух судебных процессах по Российской Федерации свою позицию, а с другой стороны, освещение судебной процедуры и судебного разбирательства – это яркая демонстрация того, как работает суд, и это оценка действующей власти, потому что такие разбирательства идут при значительных речах, прениях, постановке проблемы, публикации заявлений и так далее. Я считаю, что сейчас самое время принять это решение. И вот что нам надо вот этот антиконституционный и глубоко незаконную систему платежей, нарушающую вообще все наши интересы законные и наши гражданские права, должны от ЯБЛОКО получить отпор. Как нам уже удалось когда-то на уровне Москвы с техническим обслуживанием счетчиков воды. Давайте действовать. Спасибо. Так, пожалуйста.